поздравление с 8 марта маме. Тебя я, мамочка, люблю и поздравляю от души. Я Бога о тебе молю, желаю благ тебе больших. Твой праздник женского тепла и многолетней красоты, и сердце, что не держит зла, полно любви и доброты. Желаю в этот светлый день ноги с ветром опустить, невзгод непрошенную тень отдать зиме и позабыть, в лучах согреться и понять, что лишь одна такая ты, и красотой своей сиять. Пусть все исполнятся мечты.